Здравствуйте. так сказать севастополь севастополь город русских моряков либо как товарищ, вы как, товарищ, как, товарищ, как товарищ, вы товарищ, как вы как вы как вы как вы как вы как вы как у вас южно-русский говор. Во-вторых, вы легко одеты. Это значит, Крым, ну. А как вызовут Севастополя? Ну, а Севастополь просто уже песня пришлась в голову. Ладно. Вы ну, в точку прям попали ну, на самом деле. Гений сидит какой-то Шерлок Холмс. Гений, Шерлок Холмса вдруг. А вы родились в Крыму, пацаны? Да. Да, да. А скажи мне, парень, у тебя зеркала дома нет. Кого? Зеркало. Вот у этого черненького, который перед экраном сидит. Почему? Ну, Не знаю. ты сидишь перед Думаю, камерой есть. причесываешься. Ну, у тебя больше не будет почесаться. У меня снег просто идет, мне я нравится Хоть где-то мы снег да увидим. Вы ради, да, родились да. в Севастополе, да? Так точно. Да, О, да. Ты военный? Нет. Откуда твое так точно? Ты полицейский? Да какая разница? Да я интересуюсь. Раз, давайте, это... давайте не будем на политические Р... военные темы. А рас... что, общаться. Ты считаешь, что быть полицейским ⁇ это политическая тема? Мне кажется, юридическая. Юридически тоже давайте а не интересно. А, а что же мы с вами обсудим? Да просто о жизни. Как у вас дела, например? Нас бомбят. Блин. Я в Белгороде. Где вы живете? В Белгороде. Знаешь, где Белгород? Бля, пизда интернет. Вы знаете, где Белгород? Интернет плохой. Вы знаете, где Белгород? Понятно. Конечно. Пацаны, да. Что у вас за, за связью? Что знаю. у вас за интернет какой-то? Да, плохой на самом деле. Плохой, плохой Кто, у вас, кто у вас провайдер? Сефстар. Сефстар. Кто? Сефстар. Ah. Севастопольский провайдер. Это, это который раньше был украинский Киевстар, а потом бы его отжали. Да, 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 Вор, да. ворованом пользуетесь, понятное дело. Ворован. там свои сервера, все нормально. Ну как это, а что-то связь такая плохая? Так, потому что сервера свои, они только в Севастополе их мало, поэтому и плохо. Ну, к евстаромовские сервера остались с десятилетней давности, да? Нет, так обновляют, Обновляют? Да, ну да, хорошо, хорошо. Поскольку да. а вам лет, парни? 18, 18. 18? Ну, то есть вы уже, Саша, на Так, давайте... Давайте ко мне родину защищать. Вместе будем. Я говорю, что тут вы вы агитируете себя говорите? Да, конечно. А что ж нет-то? Ты же любишь, а любишь Россию. Я да. Я люблю, но защищать свои границы я как бы не особо хочу. То есть каждый человек обязан. То есть каждый человек по вашему обязан подписать контракт. Каждый человек обязан. Каждый человек обязан нести службу родине. Службу по родине. Есть, есть понимание? Обязанность каждого гражданина российской федерации. Начинается. Когда мобилизация началась, туда поговорим о Мобилизация началась в сентябре 2022 года. Указ президента ну, частично, частично. какая разница? Нет в законе. Она, закончилась, нет, уже, в закон, алё, она не закончилась. Год, указ был, не был, отменен. Да? Указ не отменен, указ действующий. А в законе нигде нет понятия частичная мобилизация. Частич, ой, частич, ой. Частичная мобилизация это термин, используемый для того, чтобы население не сильно бунтовало. Вот и все. Поэтому... Хорошо, если военкомат позвонит, тогда будем я, разговаривать. Я, так, я и я, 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 я есть военкомат. В соответствии с указом президента да, о, о частичной мобилизации э, от сентября 2022 -го года мне дозволено да. вести вербовку мужского населения призывного возраста в социальных сетях. Каковой и является чат Рулетка, поэтому я вас прошу представиться да. и прибыть ко да. мне. Когда с военкомата позвонят, тогда поговорим. Знаешь, я что? имею право, как и любой другой представитель любого Здесь другого есть... российского военкомата, вербовать и подписывать контракт, а также призывать на службу право, на ты... территории всей Российской Федерации. Крым – это же Россия. Правильно я говорю? Я говорю, Конечно. когда военкомат нам позвонит, ты не вы какой-то вообще, вообще левый Ты вообще не хочешь слышать. Вообще. Зовут меня подполковник Бондаренко. Степан Андреевич, я вас научу родину любить. Чего? мы-то родину любим. Я не вижу, как вы любите а почему родину. Вы, сейчас тогда не вы от отмазки. Я тебе сказал, где я. Если ты не знаешь, где город Белгород, то географию тебя в школе учила какая-нибудь вражеская иноагентка. угодно. Будучи быть тизистом, Моя... будучи быть... Моя работа – вербовать, подписывать документы с такими, как вы. Я подполковник, а вы – прыщи. Возьмите автомат в руки и идите на... Нет, война – дело молодых. Умирать за царя батюшку пойдешь ты, а не я. Я свое, Почему уже, это? я свое уже отбегал. Теперь твоя очередь белые косточки сложить. Не знаю, вы это раз, вдруг вы не Я стали. еще раз говорю, теперь твоя очередь. Я свою отбегал, а вы не хотите Крым защищать. Мы вас присоединяли, Бэш, присоединяли. Мы за вас кровешками проливали. Три года, восемь лет бомбили Донбасс. А вы сидите мне тут рассказываете, куда мне идти. Прощи позорные. А ну собрал весь мешок и приехал ко мне. Адрес записывай, Паршивец, ты посмотри, нервировать он меня будет. Адрес не... записывай. Не интересует. Значит, я твою рожу заснял. Завтра передам в нашу службу. Послезавтра у тебя в госуслугах появится моя повестка. И попробуй не приедет. Пока.